Привет! Всем привет! Мы вот такие вот. Это, короче, одежда у меня тут розовая, у меня розовый. Тут шорты. У меня синий шорт. Ну, камушек, камушек. А смотрите поближе. Коричневый подключается к этому сети. If you need it all, we'll try to operate. Never built to last. I better run and chase, and I will find hope, finding more ways. If I need it all, try to operate, and I will find hope. Try to Цепочка. Цепочка какая? Тоже такая же. Желтая. Ох ты ж! Денис, как это ты поменяла? Да. Как раз красиво. Заставочка. Сегодня мы вам покажем видео, ну как мы делаем кораблики. Мы хотим вам показать, как мы умеем делать кораблики и самолеты. Ну что, мы начинаем. Я иду несу формата А4. Ты сиди с друзьями пока, а я несу формата А4. Ну, Алина, ты еще долго? Ну, вот. Ты делаешь это на самолетик, а ты что? Кораблик. Ого, какая бумага. На самом деле бумага белая. Ну да, не знаю, они не тупые.
А может быть и... Маргарит, давай начинаем. Смотрите, как делать самолетик, если вы не можете найти одно видео. Вот, смотрите, этим корабль. Вот, смотрите, вот такой вот лист формата А4. Вот. И мы берем, получается, вот эту вот сторону, загибаем вот так вот. Вот эту сторону он так сгибаем. А ты делай самолетик. Да не надо так делать. Самолет делай. Так, вы пока делаете как она. Смотрите, если вы не умеете делать самолетики, смотрите, как делать. Берете формата А4 лист. Складываете. А если у вас нет, берете обычный лист. Да. Складываете вот так. Вот этот лист идет и вот так вот ровненько складывается. Вот, смотрите, сделали вот так. Только хорошо вот так вот сделайте. Все, вот так делали. Разворачивайте. Видите, здесь вот так. Вот, видите, Здесь. вот так вот ровненько сложили. Вот так. Вот, Смотрите. ровно сложили. Потом берем, еще складываем вот эту вот в любую сторону, вот так вот, книжечкой. Смотрите, вот оно у вас получилось. Теперь вот эти уголки или те уголки Вот складываете. так вот, вот. Видите, вот так. как книжечка. Вот как книжечка. Вот так вот складываете. Делается. Вот. А Вот потом, так было. И вот так вот потом мы ровненько по берем вот линии. эту книжечку. Смотрите. Вот так оно было, и ровненько по вот этой линии загнули вот этот уголочек. Так же самое второй. Для этого мы и сделали эту линию, чтобы было все ровно. Вот теперь мы вот эту вот книжечку берем и получается вот так вот складываем, получается, вот этот уголок вот к этой линии. И вниз вот этим вот там, где чтобы было открываться. И слаживаем вот этих два уголка вот так вот, как самолетики. Вот, сейчас я вам покажу, как получится. Смотрите, вот так вот у вас получилось. Теперь вот этим уголочком берете и вот так к самому... Вот, получилось. Видите? Вот, как самолетики. А потом... К самому низу вот так ровненько по линии складываем. А потом, видите, вот так вот, вот остается вот так вот открыто. А потом мы вот эту часть берем и загибаем вон туда. Ровно по линии. Там, конечно, Ну, к этому. я говорю. Смотрите, у вас вот так вот получилось, как конвертик. Потом берем вот эти уголочки, так же самое, как и в начале, ровно по линии складываем. Вот, Загибаем. видите, я загнула вот так вот как по этой линии вот загнула. А потом вот эти вот уголочки, которые торчащие, загибаем их назад. А теперь вот эту сторону берем, тоже загибаем, вот, ровно по линии, загибаем. Так, все, мы загнули. А вот эти концы мы оставляем вот так, но не загибаем, как те. А потом мы берем вот тут, открывается, мы берем и выворачиваем его вот так. Получается вот такая вот фигурка. А потом мы берем еще, вот этот уголок, складываем сюда, и со второй стороны так же самое. Смотрите, вот так вот у вас получилось. Теперь берете вот этот уголок и вот так вот загибаете. Ровно по линии вот этой. Вот загнули сейчас. А получилась вот такая, Подожди. вот тут, как же. А если не получилось ровно по линии? Попросите кого-то. Да, попросите, чтобы сначала вам ровно сделал. Из взрослых там. Вот так вот получилось, такой треугольничек. Потом мы вот тут внутри
Сейчас вот потом вот тут внутри берем и потом вот так вот выворачиваем. Смотрите, вот так вот у вас получилось, да? Теперь берете и вот это вот так вот выгибаете. Вот так, чтобы получился самолет. Вот, вы вывернули, да? Вот получается такая фигурка. Смотрите. Потом вот эти уголки тянете на себя, и получается вот такой вот сейчас кораблик. Сейчас я его поправлю и вам покажу. Вот смотрите, вот так вот у вас получается, да? И берете вот так теперь вот это и ровно по вот этому клювику вот так загибаете, вот так. Загибаете ровно по клювику. И чтобы был острый клювик. Сейчас сложу его, чтобы получилось ровненько. Вот так вот. И вот получился такой вот кораблик. И вот получился вот такой вот самолетик. Вот видите, вот такой он здесь, вот такой он здесь, а такой он вот сбоку. Вот так вот получилось такое внутри. И тут, конечно, может кто-то поплавать, вот потому что тут... Или, например, в умывальнике, если у вас или в ванной, можете налить воды и что, поплавали там. Запустить. Хорошо. А самолетики очень прикольно запускаются. Да. Вот, смотрите. Только видели, ну, сейчас он так высоко полетит. Вот. Вот так вот он приземлится. Ну все, всем пока. Всем пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал Оксана Филонюк. Пока-пока. До завтра. Пока-пока. Сейчас мы будем снимать еще одно видео. Пока-пока. Да, всем пока. До следующего